Отчаяние влюбленного. Когда королю Карлу VIII пришла фантазия разукрасить свой амбуазский замок, то он привез туда итальянских рабочих, каменщиков, воятелей, живописцев, зодчих, каковые обратили галереи замка в истое творение искусства. Но плоды их по небрежению ныне пришли в ветхость. Итак, королевский двор находился в ту пору в названном живописном краю, и молодой король, по всем известной его склонности, с превеликой охотой следил за трудами искусных художников, умело воплощавших свои замыслы. Среди прибывших иноземных воятелей и граверов был некий молодой флорентинец по имени мессир Анджело Каппара, выделявшийся высоким дарованием, ибо многие дивились, что на заре своих юных лет он достиг такого мастерства в искусстве ваяния. На нежном его подбородке едва лишь пробивался пушок, по которому узнается юноша, вступающий в пору возмужалости. Все придворные дамы млели, взирая на молодого итальянца, ибо он был пленительно красив, задумчив и грустен, подобно голубу, осиротевшему в своем гнезде. И вот откуда проистекала его печаль. Воятель наш страдал тяжким недугом, называемым бедностью, который ежечасно отравляет человеку жизнь. И правду сказать, трудно ему приходилось. Не каждый день ел он досыта, и, стыдясь своей бедности, с отчаяния еще ретивее предавался своему искусству, стремясь во что бы то ни стало добиться привольной жизни, которой нет прекрасней для человека, поглощенного возвышенными трудами. Из тщеславия несчастный Каппара являлся ко двору роскошно одетый, но юношеской робости он не смел попросить у короля плату за свой труд, а король, видя его в столь великолепном наряде, полагал, что юноша живет в полном достатке. Придворные королевы и дамы любовались прекрасными творениями художника, равно как и прекрасным их творцом. Но червонцев от того в мошне у воятеля не прибавлялось. Все, особливо дамы, находили, что природа и так богато его одарила, а юность щедро украсила черными кудрями и светлыми очами. Так что красавицы, заглядываясь на него, и не вспоминали о золотых червонцах, а думали лишь о всех его прелестях. И то сказать, даже меньшее преимущество доставили ни одному придворному богатые поместья, золото и всякие блага. Хотя был Анжело совсем юным с виду, ему уже исполнилось 20 лет, он обладал светлым умом, горячим сердцем, и голова его была полна поэтическими замыслами, высоко уносившими его на крылах фантазиях. Но, чувствуя себя униженным, как то бывает с людьми бедными и чрезмерно щепетильными, он отступал в тень, видя преуспеяния бесталантных неучей. К тому же, воображая, что он плохо сложен, непривлекателен лицом и мало к чему способен, он таил про себя свои мысли. Полагаю, что, оставаясь один на холодном своем ложе, он делился ими с ночным мраком, с Богом.
горячо, и, разумеется, женщины будут сторониться его, как раскаленного железа. А то вдруг он мечтал, как жарко он станет любить свою прекрасную избранницу, как будет ее чтить, как будет ей верен, каким вниманием окружит ее, как будет выполнять все ее капризы и искусно сумеет рассеять легкие облачка грусти, набегающие в пасмурные дни. И до того ясно рисовался ему милый образ, что он бросался к ее ногам, обнимал их, ласкал, приникал к ним поцелуями. И так же его он чувствовал и видел это перед собой, подобно тому, как узнику, припав глазом к щелке и разглядев дорогу среди зеленой муравы, видит себя бегущим через поля. Потом он нежно уговаривал воображаемую красавицу, хватал ее в объятия, чуть не душил ее, опрокидывал, сам ужасаясь собственной дерзости, и от неистовой страсти кусал подушку, просто не одерживая в своих мечтаниях сладчайшую победу. Но насколько смел он был в одиночестве, настолько робел поутру, услышав шорох женского платья. Однако ж, горя огнем любви к воображаемым красавицам, он запечатлевал в мраморе форму прелестной груди, вызывал жажду к всему сочному плоду любви, создавал им многие иные прелести, округлял, полировал, ласкал их своим резцом, отделывал с великим старанием, придавая им изгибы, указующие дивные соблазны, в назидание девственнику, дабы в тот час день он девственность свою утратил. Любая из придворных дам узнавала себя в этих изображениях красоты, и все они произвели Анжела в ангелы. Он касался их лишь взглядом, но дал себе клятву, что от красавицы, позволившей ему поцеловать ее пальчик, он добьется всего. Одна из самых знатных дам спросила его как-то, почему он такой скромный, робкий, и как случилось, что никому из придворных прелестниц не удалось его приручить. Вслед за тем он любезно пригласила его навестить его вечером. Не теряя зря времени, Анжело надушился, купил себе плащ из тисненного бархата на атласной подкладке, взял у приятеля рубаху с пышными рукавами, расшитый камзол и шелковые чулки. Он вбежал по лестнице, не чуя под собой ног, задыхаясь от волнения, полной надежды, что сбудется наконец его мечта. И как ни старался, не мог умерить биение сердца, которое прыгало и металось в его груди, как дикая козочка. Словом, был он уже охвачен любовью с головы до пят, его даже бросало в жар и холод. Дама его и в самом деле была красива. Капора это тем более понимал, что как воятель мог оценить округлость плеч, линии гибкого стана и невидимые глазу, но и угадываемые тайные совершенства красоты, достойные Венеры Каллипини. Дама эта отвечала всем тонкостям и законам искусства, притом она была бела и стройна, и голос ее был способен всколыхнуть источники жизни, разжечь сердце, мозг и все прочее. Словом, умела она вызвать в воображении мужчины соблазнительные картины любовных утех, храня при этом самый скромный вид, как сие свойственно проклятым дочерям Евы.
сидящей у камина в глубоком кресле, и дама тут же стала болтать весьма непринужденным образом, меж тем, как он не смел вымолвить ни слова по-французски, кроме как «да» и «нет». Не мог он выдавить из глотки ни единого звука и не находил ни единой мысли у себя в мозгу. Он охотно разбил бы себе голову о край камина, не будь он столь счастлив, внимая словам красавицы, которая играла и резвилась, подобно мушке под лучами солнца. И так пребывал он в немом любовании, и оба незаметно досидели до полуночи, неспешно углубляясь в цветущую долину любви. В полночь наш юный воятель счастливый отправился домой, рассуждая следующим образом: если благородная дама продержала его у своих юбок битых 4 часа, то глубокой ночи, значит, сущих пустяков не хватает, чтобы она оставила его себя до утра. Основываясь на подобных посылках, он вывел несколько благоприятных заключений и решил завоевать ее как самую обыкновенную женщину. Он был готов убить всех, супруга ее самой или себя, если не удастся ему изведать хотя бы единый час наслаждения. Он и в самом деле был глубоко уязвлен любовью, и думалось ему, что вся его жизнь — ничтожная ставка в любовной игре, и один день блаженства стоит 1000 жизней. Флорентинец долбил камень, вспоминая счастливый вечер, и по той причине, что мысли его витали далеко-далеко, немало мраморных носов было им перепорчено. Видя такую неудачу, он бросил резец и, надувшись, отправился внимать милой болтовне своей красавицы, в надежде, что слова ее обратятся в действие. Но как только оказался он перед своей королевой, царственное величие красоты совсем ослепило его, и бедный Капора, такой смелый разбойник у себя дома, обратился в барашка, робко взирая на свою жертву. Рано или поздно наступает все же час, когда одно желание воспламеняет другое, и Анжела подсел поближе к даме, крепко ее обнял, вымолвил у нее поцелуй и получил его. Начало оказалось удачным, ибо нередко дамы, подарив один поцелуй, наотрез отказываются в дальнейших. Зато, укравший поцелуй, влюбленный может хоть 1000 раз повторить свою дерзость. Вот потому-то дамы любят, чтобы их заставали врасплох. Наш флорентинец похитил изрядное количество поцелуев, и по всему было видно, что дело идет на лад. Но дама всячески затягивала игру и вдруг воскликнула: «Мой муж идет!» И вправду, хозяин дома вернулся с королевской игры в мяч. Воятель поспешно удалился, получив награду взгляд, который красноречиво говорил: «Сколь я сожалею о прерванном блаженстве». В течение целого месяца Анжела только жил такими встречами, наслаждался и развлекался ими, но каждый раз, как бывал он близок к своему счастью, неизменно являлся ненавистный супруг в ту самую минуту, которая у дамы следует за прямым отказом и посвящается смягчению оного разными уловками, милыми проделками, предназначенными для того, чтобы воскрешать и подогревать любовь. И вот, потеряв терпение, художник решил начинать сразу с первых же минут свидания, рассчитывая держать победу
тайные намерения, затевала с ним ссору, за кое следовали бесконечные объяснения. Она начинала с притворной сцены ревности в расчете услышать в ответ лестные дамам проклятия влюбленного. Засим она охлаждала его гнев нежным поцелуем, а там она принималась чего-то ему доказывать, и хитростями ее не видно было конца. Она настаивала, что ее любовник должен вести себя благонравно и все желания ее исполнять. Иначе не может она отдать ему свою душу и свою жизнь. И отнюдь не считает она столь уж щедрым для себя даром страстное желание влюбленного. Куда более достойна похвалы она сама, ибо, любя сильнее, она больше приносит жертв. И, между прочим, с видом королевы она небрежно бросала: «Перестаньте». И в ответ на упреки Капора сердито говорила: «Ежели вы не будете таким, как мне угодно, я разлюблю вас». Хоть и поздно, но все же бедный итальянец понял, что такая любовь не была честной любовью, той любовью, что отсчитывает даримые ею радости, как сыкряга червонцы, что его дама просто играет им. Допуская его во сне владение любви, лишь бы он не завладел потаенным сокровищем. От всего унижения Капора пришел неистовый гнев и позвал с собой нескольких своих друзей-художников, уговорил их совершить нападение на супруга красавицы, когда тот будет возвращаться домой вечером после королевской игры в мяч. Распорядившись таким образом, флорентинец явился в обычный час к своей даме. Когда в самом разгаре были сладостные игры любви, упоительные поцелуи, забава с распущенными и вновь заплетенными косами, когда в порыве страсти кусал на ей руки, даже ушки, одним словом, когда все уже было испытано, за исключением того, что высоконравственные сочинители наши не без основания называют предосудительным, флорентинец между двумя особенно жгучими поцелуями спросил: «Голубка моя, любите ли вы меня больше всего на свете?» «Да», — отвечала она, — «ибо прелестницам слова недорого стоят». «Так будьте же моею», — взмолился влюбленный. «Но муж мой скоро вернется», — возразила дама. «Значит, иной помехи нет?» «Нет. Мои друзья задержали его на дороге и отпустят лишь тогда, когда в этом окне появится светильник. Ежели супруг ваш пожалуется потом королю, то друзья мои объяснят, что они по ошибке приняли его за одного из наших художников и решили над ним пошутить». «Ах, друг мой», — сказала дама, — «дайте я пойду взглянуть, все ли в доме спокойно и спят ли слуги». Она поднялась, а свечку поставила на подоконник указанного окна. Увидя то, что Капора вскочил, задул свечу и, схватив свою шпагу, встал перед женщиной, обнаружившей перед ним всю глубину своего презрения и коварства, он сказал ей так: «Я не убью вас, мадам, но оставлю такую отметку на вашем лице, что вам не придется более не обольщать бедных влюбленных юношей, не играть их жизнью. Вы меня бессовестно обманули. Ваши поступки недостойны порядочной женщины. Знаете, что поцелуй никогда не изгладится из сердца истинно влюбленного, и целованные уста снимают все запреты. Вы навсегда травили мне жизнь, она постылила мне, посему я
хочу, чтобы вы до конца дней своих помнили о моей смерти, в которой вы будете повинны. Отныне, всякий раз, когда вы взглянете в зеркало, вы увидите и мое лицо рядом со своим. Он взмахнул шпагой, собираясь отсечь кусочек ее нежной щечки, на которой еще горели его поцелуи. Но тут дама сказала, что он бесчестен. «Молчите!» — воскликнул он. «Вы твердили, что любите меня больше всего на свете, сейчас вы говорите иное. Каждый вечер вы поднимали меня ступень за ступенью к небесам, и вот сегодня одним ударом не свергли меня в ад. И надеетесь еще, что ваша женская слабость спасет вас от гнева любовника? Нет, мой ангел, я твоя!» — воскликнула дама, сраженная силой его ярости. А он, отступив от нее на 3 шага, сказал: «Ах ты, притворная кукла, пустое сердце! Тебе дороже твоя краса, чем твой возлюбленный. Так получаешь!» Она побледнела и покорно обратила к нему лицо, ибо поняла, что запоздалая ее любовь не может искупить прежней лжи. Флорентинец нанес ей удар шпаги, как задумал, затем бежал из дома и покинул страну. Муж красавицы, которыми так и не пришлось испытать нападение флорентинцев, ибо они увидели свет в окне его дворца, спокойно вернулся домой и нашел жену раненой, без левой щеки. Превозмогая боль, она не обмолвилась ни словом, ибо с минуты своего наказания полюбила Капора больше жизни. Муж, однако же, стал доискиваться виновника ее ранения. И по той причине, что никто не заходил без него в дом, кроме флорентинца, он принес королю жалобу. Король послал погоню за воятелем с приказом поймать его и повесить, что и должно было произойти в городе Блуа. В день казни некая благородная дама пожелала спасти от петли смелого юношу, предположив, что он может оказаться отличным любовником. Она обратилась к королю с прошением о помиловании Капора, на что король милостиво дал согласие. Но наш флорентинец доказал, что он глубоко предан даме, чей образ завладел им навсегда. Он удалился в монастырь, постригся в монахи, позднее стал кардиналом, прославился как ученый и даже до старости любил повторять, что жизнь его красна воспоминаниями о радостях, выбывших ему в годы бедной и несчастной молодости, когда некая дама подарила ему столько блаженства и столько муки. Иные рассказывают, что названному Капору довелось еще раз встретиться со
До следующей встречи.